долго горят. Вот приехали друзья к нам. А он эксплуатирует. Ну смотрите, что делает. Аселька, вот он наш костерчик. Дрова, дрова премиум класса купил специально с Калгари, вез премиум Firewood. Да. Я не могу, мы так до сих пор не можем понять, то ли это тополь, то ли это какой-то ясень, то ли... Ну это не, да, не, это не береза однозначно. Интересные дрова, огонь вот такой красивый. Очень твердое дерево такое. Да, да. Сейчас подожди тут. Покажи. Насколько топор хороший, и Олег Что профессионал, такое? да? Что он прыгает? Ага, отлично. Вот такой вот у нас костерчик. Мы любим собираться и смотреть на наше красивейшее альбертовское небо в хвойном лесу, На звезды. на На звезды. морозе. И мы благодарим Творца за наше здоровье, за наших детей, за нашу любовь, за наше счастье. Вот. Счастливые люди мы, счастливые люди. Вот сейчас огонь пошел, да? Да. Да. Вот сейчас пошел огонь. И тепло. 3 часов И сразу поджигали. стало тепло, жар пошел. Жар пошел. Да, пошел жар. А где Даня? Даня? Вон он. Даня, не трогай корабль. Он сразу руки забились. Каждый вечер мы стараемся благодарить Творца. Я так не хочу засыпать, когда проходит день. Я утром просыпаюсь, говорю, впереди такой интересный, увлекательный день. А потом, когда наступает ночь, и я вспоминаю весь прошедший день, и думаю, это был замечательный день, но он прошел. И грусть накатывает, но ничего не поделаешь, жизнь скоротечна. Цените каждый час своей прекрасной жизни. С вами был Тлек с холодной Канады, с края географии.